Да, пожалуйста, поясните. В последнее время на центральных каналах российских средств массовой информации, как федеральными чиновниками, так и политиками, журналистами и экспертами, обсуждается сценарий возможного нанесения России превентивного ядерного удара. Применение России ядерного оружия первой идет вразрез с военной доктриной России, в соответствии с которой применение ядерного оружия возможно при наличии угрозы существованию нашего государства. В данный момент перед Россией такой угрозы не стоит. Применение России ядерного оружия станет причиной глобальной мировой ядерной войны, в результате которой погибнет все человечество. Считаю недопустимым нанесение России первыми ядерного удара. Так что, коллеги, я прошу поставить на обсуждение, ну и в дальнейшем рассмотреть и поддержать. Коллеги, кто за то, чтобы внести в повестку дня вопрос, внесенный депутатом Михайловым, прошу голосовать. Кто за? Так. Коллеги, это у нас получается 31, да? Соответственно, решение не проходит. По результатам голосования можно два слова сказать? Да, пожалуйста. Уважаемые коллеги, ну, видимо, вы недопонимаете, что происходит сегодня. Вообще Россия никогда не была угрозой миру и человечеству. Мы воспитывались на идеях именно мира, добра, справедливости. Ввиду того, что вы не только не поддержали это обращение, а даже отказались его рассматривать, в знак протеста я покидаю это заседание и считаю то, что вы делаете, это поддержка возможности нанесения ядерного удара. Значит, вы проголосовали практически за войну, за ядерную, отказавшись даже рассматривать мое предложение. Обращение к президенту. Спасибо. Коллеги, Олег Вадимович, комментарий? Да, Владимир Викторович, вы как бы Какие могут быть комментарии? Мне зачем? Тут надо к врачу обратиться, по-моему. Давно уже.